Боевая тревога. Боевой курс 80, глубина 45 метров, держать ход 4,5 узла. Боевая тревога, ракетная атака. Создать рубежи обороны на 59-м, 79-м шпангоуте. Командир рубежа обороны, командир 3-го, 6-го отсеков. Запрещены переключения в электроэнергетических сетях, в системах ВВД, ВСД, гидравлики, в системе холодной воды. Начальник ракетной атаки готов. Есть господин. Товарищ командир, отсеки ПЛ к бою готовы, присутствуют все. Боевой курс 80. Глубина 45, крен 0, дифферент 0, лодка держит глубину. Товарищ командир, есть нормальные условия старта. Врывается крышка, шахт номер 1. 3, 2, 1, 0. Товарищ контролер ГКП. Произведен старт баллистической ракеты из шахты номер 1. Замечаний нет.